Дане питання, його було рекомендовано виняти народні обстегі, але неодноразово під час дискусії з того приводу, значить, в цілому будівля аварійна. Так, її треба зберегти і для цього прийняти е, на баланс і відремонтувати, але е, не вирішено питання з редакцією, не вирішено до кінця правовий Я статус цього майна, тому що є велика е, можливість того, що е, ну, власник і будівлі редакція може. Е, Поскаржити право власності міської громади на цю будівлю. Тому бажано було регулювати питання із редакцією, як співвласником, з тим, щоб в перспективі не було ніяких конфліктів з приводу в общем власності. Питання. Чи є Классно, в ну. Прошу, мы ты, У нас есть да, приносит... а? что нет, Решение туда. Василий Васильевич, у нас же есть какое-то решение. решение есть решение. Туда. Ну, Давайте что расскажите. мы послушаем потом, после того, как выступят депутаты. Значит, коллеги, э, чтобы вы понимали, ситуацию, которая у нас сложилась. У нас есть объект на право собственности, на которого оспаривается. Я вам скажу честно, оно оспаривается. Значит, мы считаем, что оно принадлежит нам, Горсовету, и с таким позицией мы выходим сейчас на секс. Э, редакция считает, что мы не имеем на нее права. Они обосновывают свою позицию следующей, что несколько раз э, наши коллеги до нас выносили решение, которые передавали в, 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 в помещение им собственности. Это решение абсолютно. О чем мы говорим? Насовет мотивирует свою позицию тем, что выносилось решение, которое все эти решения отменяет. Значит, есть решение суда, детского окружного, которое вступило в силу, и там суд дает разъяснение, что мы не можем нарушать права разных лиц, если мы одним решением дали им собственность, потом передумали и забрали. Такова позиция, ну, это судейское колене. Это неправильно. То есть, грубо говоря, мы можем сейчас кому-то выделить участок и своим завершением на следующую сессию взять и забрать. Человек э, будет возмущаться. Мы таким образом, давая права собственности, потом мы начинаем их отбирать. Это нельзя. Опять же, есть это абсолютное решение, которым отменено регистрация права собственности. Чтобы вы понимали, э, наше наша право собственности э, наступает только после государственной регистрации это прописано в гражданском кодексе, соответственно, если это решение указывает, что наша регистрация отменена, и нам об этом известно. Мы не, ну, это будет не то, что некорректно, это против То есть мы знаем об этом. Прищепа не отнес это решение. Это его право. Он не обязан его носить, он воспользуется им. И кроме того, есть еще статья в гражданском кодексе. Решения горсовета разные. То мы даем, то мы забираем, то мы даем, то мы забираем. Есть такие решения суда. Вопрос очень спорный. И э, я бы советовал все-таки воздержаться и не спешить. А действительно пойти на какие-то компромиссы, тем более, что э, редакция выдвинула нормальные и довольно... -таки Вы, пожалуйста, не перебивайте меня. Извините, пожалуйста. Я говорю. Ваши, смотрите, э, то, что там разговоры и трехкомнатная квартира, им это все уже ушло в небытие. То есть есть конкретное предложение. Решить этот вопрос действительно мирно и передать, э, определить собственника, нас и двумя совладельцами. И таким образом решить этот спор и поставить в точку. Для этого именно редакция должна обратиться в суд. И там мы уже заключили бы, заключили бы мировое соглашение. И мы бы закрыли этот убор, и больше никогда к нему не, не возвращались. Мы бы получили часть помещения, которая нам надо, другая часть открыла бы редакцию. Вот, в принципе, вот такая позиция. Да. Я хочу еще добавить, <класс> чтобы не что да. забывали о том, что Борис Анукович, это старый житель города Селитинска, который знает руководителей города, тех застал, когда мы еще не родились. И, и мы с вами годимся ему к дедушке. И он Поэтому э, я считаю, что э, ничего смешного в этом нет. И нужно с уважением относиться к э, пожилым людям, тем более таким уважаемым, и журналистам с большой буквы. Тем более Борис Анутович, он входит э, э, в союз э, журналистов Украины. Вот. Поэтому я поддержу моего коллегу Василия Васильевича, что нужно не судебными путями, не через остальные, а какими-то дипломатическими методами найти какие-то точки соприкосновения и решить этот вопрос. Это районная газета, это не городская она Я хочу сказать, что материалы, которые она дает, может кому-то нравится, кому-то не нравится, но они намного качественнее всех остальных, которые есть в районе. Так, кто хватит, материалы Во-вторых, есть законы, которые это объясняют. Мы, у нас есть документ на право властности, у газеты нет документа на право властности. То, что Роман Сергеевич сказал, там классный журналист сидит, там, сидит, ну это не дает права не платить ни за газ, ни за свет, ни за все остальные услуги коммунальные. Выборчные. Есть наше предприятие, наше... Мы не Помещение, которое мы должны взять на баланс, заповязанно его ремонтировать, довести в порядок. Хочет, уважаемая редакция, там сидит в двух глаз, какая заключает голову аренды, и сидит там себе, пожалуйста, и никто не выгоняет. Уважаемые депутаты, вы, да, вы знаете меня, вы слышали только что мнение двух депутатов, и моя реакция в правовой тушке, зрение о таких решениях судов, и какова правовая основа всего. Я знаю, в зале есть юристы среди депутатов, если что, они тоже откроют кодексы. Любое право собственности на недвижимое имущество подлежит обязательно. числа регистрации 24 января 16 года это добыток сделан за... да какого числа регистрации на правую платную 2005 года и 21 февраля -го 2012 года решение суда решение адесского суда административного о котором мы только что говорили от а 21 февраля -го 2012 года написали своего решения з свідоцтвом на право власності. Mm -hmm. mm -hmm. На сьогодні територіальна громада є власником цієї будівлі. Можна mm -hmm. постигнути. То є, виходить, вот, в 2005 році міська рада отримала свидетельство у праві собственності. В 2012 році було рішення по скасування пункту цього. Пункту рішення. было решение, в каком было скасовано пункт 1.2. Я так понимаю, что если бы Прищепа обратился с решением суда в регистрационную службу, то этого решения уже не было бы, да? На сегодня Нет. абсолютно никаких действий не было совершено. Вы прочитайте, того... резолютивную часть. Резолютивную часть прочитайте, пожалуйста. Это суда Чинный пункт 1.2. Решение Выконавчего комитета Теребенской міської Рады Теребенского района номер 269 из 15 руня 2004 года в честь дени введения дозвола Крымскому державному бюро технической инвентаризации на подготовку и регистрации свидетельства по право власти. Этим пунктом решением здесь станом на лютий 2016 року. Зауважую, що було рішення прийнято попередні... да. Друге. Да, попереднім 2 жовтня 2015 року було прийнято з зауваженням і рішень попередніх рад, а також рішення апеліційного суду на було зауважено скасовані рішення. попередних рад, а самое решение 101-е, та решение... Никто не даже та газета а должна быть в там находиться. Представляете, вы территориальная громада и властнику, и на сегодня там находится непонятно на каких условиях Нам буду, мы... будут вопросы. Вот сегодня, ты... сегодня депутаты, допустим, послушали ваши аргументы и проголосовали за то, чтобы поставить на план. Судьба газеты. Ее никто не будет в А просто Сама газета может выбрать другие иные помещения, если она захочет. Самую газету невозможно заставить сидеть в помещениях. Или заставить подписать договора аренды но это уже будет право редакции газеты. Мы на сегодня, учитывая, что я собственником, должны дальше определить баланс содержателя, чтобы, возможно с целью. признания за собой права собственности, это одно. А обязательно с сделать, это совсем другое. Они ставили, им отказали. Вы не вводите в заблуждение. Признать за собой право собственности, это одна я процепил решение. So вы прочитайте то, не... про... что еще суд установил. В установочной части написано, как он относится к решениям именно горцеве. Сейчас что uh суд. -huh. Так, ну, здесь начитать 4 часа. Нет, там установочная часть, удобно установлено, что конкретное. Это <есть. рес> судов, коллеги, уважаю. що прийнято рішення виконкому Цю Віківської міськради в частині видачі дозволу на видачу свідоцтва про право власності на переміщення по вулиці ГСП-32 було прийнято по залежному контроліці виконку. Таким чином, судова колегія приходить до рішення про обґрунтованість поза частині визнання нечинним. Пункт 1.2. 2 рішення виконкому Цуліківської міськради від 2004 року. Частині видачі дозволу на видачу свідоцтва про право власності. Що, що стосується вимог частини зобов'язаних відповідача видати дозвіл педемотолі на видачу свідоцтва про право власності на повітря судові. Свідоцтво положення. Колегії суддів зазначало, що відповідно тимчасово положення про порядок Державної реєстрації права власності та інших прав на руководних виразу Державна реєстрація прав на За розглядом, э, за жетапа с розыгрыша яму прудежажную регистрацию правы регистратора БТИ рішення решение прудежажную регистрацию отводит. А Бахович чтобы... как раз перед судом, поэтому суд и мотивировал как раз там и сказано. Да, правильно. Да. Да. Да, правильно. Э, касательно пункта, да. в чем отказали? Так, отказали БТИ выдать свидетельство на право собственности. И очень правильно отказали. Почему? Потому что это рассматривал административный суд, который рассматривает споры между э, субъект, ну, субъектом хозяйствования редакции и э, органами власти. То есть занимается. Так как коммунальное предприятие не является органом власти, поэтому суд отказал в этой части. Вы можете посмотреть, я знаю, что вы в этом понимаете. Здесь нет ответчиков. Поэтому Отставлена... ваша формулировка о том, что отказали в, ВТИ, в выдаче документов ДТИ, это неверно. Ну, кажется, вы, вы знаете, что Минсуд не рассматривает спор между Юрлицом и Юрлицом.

Необходимо скрепить к а причину вы лошади знаете. Шестая она будет ремонтироваться. Конечно, не буду. Вот когда она будет ремонтироваться, что сделают? Предложат газете выбраться на время ремонта. И больше она туда Положено не ведет. будет а выставят, если их нужно взять что-то в аренду, его нужно обязательно выставлять на пол. И понимаете, власть а еще, кроме закон, того, -то. что мы должны работать по закону, власть еще повинна будет и моральную. Можливо, не всі тим більше юристів, інструкції народилися. Ми знаємо, що це таке. Оця газета, це частина нашої історії. Ми сьогодні, ми, от нам треба викинути, бо нам треба. Вибачте, де фут... ось слово сказав проблему. Ви почнете ремонт цього приміщення. так? так? А де ви ти при, Приймаєш громадян по баварімум? Ну, понятно, І далі вийшли Да, если он нам даст в ну, недорого нам да. Мы проголосовали, выделили гроши, создали центр территориальный, а, где Против, кто против?